दरवाजे पर दे करो किनारे, खूंटे से बंधी है हवा मिल के छुड़ाओ सारे। आ जाओ पतंग लेके अपने ही रंग लेके, आसमां का शामियाना आज हमें है सजाना। Данил, скажи, что такое любовь? Это... Блин, ну что это за вопрос? Хорошо. А что бы ты пожелал взрослым? Не кричать на детей. Не кричать на детей. Не кричать на детей. Не кричать на детей. Если бы у тебя была волшебная палочка, что бы ты изменил в школе? Учителей. А какими бы ты их сделал? Добрые. Спасибо. खोलो खोलो दरवाजे पर दे करो किनारे, खूंटे से बंधी है हवा मिल के छुड़ाओ सारे। आ जाओ पतंग लेके अपने ही रंग लेके, आसमां का शामियाना आज हमें है सजाना। क्यों इस कदर? Скажи, а девочке в твоем возрасте нужно задумываться над смыслом жизни? Трудно сказать. А людям вообще нужно об этом думать? Да. А когда об этом нужно начинать думать? Может быть, и в моем возрасте. Скажи, что такое любовь? Ну, я так понимаю, это любовь, это некие искры между людьми. А еще скажи, что бы ты изменила в школе, если бы у тебя была волшебная палочка, и ты так раз, и что-то там поменяла? Я бы изменила отношения учителей с детьми. मौसम का है मेहमान तू, ओ दुनिया सजी तेरे लिए, खुद को जरा पहचान तू। तू धूप है झम से बिखर, तू है नदी ओ बेखबर, बह चल कहीं उड़ चल कहीं, दिल खुश जहां, तेरी तो मंजिल है वही। ओ, क्यों इस कदर हैरान तू, मौसम का है मेहमान तू। जिंदगी उदासी ताजी हंसने को राजी, गर्मा गर्म सारी अभी अभी है उतारी। जिंदगी तो है बताशा मीठी मीठी सी है आशा, चक ले रख ले हथेली से ढक ले इसे। तुझ में अगर प्यास है, बारिश का घर भी पास है, रोके तुझे कोई क्यों भला, संग संग तेरे आकाश है। तू धूप है झम से बिखर, तू है नदी ओ बेखबर, बह चल कहीं उड़ चल कहीं, दिल खुश जहां, तेरी तो मंजिल है वही। Любовь — это интересное чувство, которое позволяет тебе больше улыбаться, больше
больше быть добрее. Ну да, такое. Если бы у тебя была волшебная палочка, что бы ты изменила в мире? В мире, наверное, чувства людей и их отношения к природе и друг к другу. Потому что люди вообще не думают только о себе. Спасибо. Многие, ну не все, многие. Скажи, чему ты научилась в этом походе? Я научилась быть терпеливой. У меня появилось больше силы. И все, наверное. Чего бы ты пожелала взрослым? Чтобы они любили своих детей. Ну, не то, что там покричали, пришли и сказали, я люблю тебя, а чтобы не кричали и просто любили нас. Что бы ты хотела изменить в самой себе? Мои чувства, наверное. खोलो खोलो दरवाजे पर्दे करो किनारे खूटे से बंदी है हवा मिल के छुड़ाओ सारे आ जाओ पतंग लेके अपने ही रंग लेके आसमां का शामियाना आज हमें है सजाना क्यों इस कदर हैरान तू मौसम का है मेहमान तू ओ दुनिया सजी तेरे लिए खुद को जरा पहचान तू धूप है झम से बिखर तू है नदी बेखबर बह चल कहीं उड़ चल कहीं Скажи, чему ты научился в этом походе? Потому что я умею прыгать по камням. Я научился прыгать по камням. Теперь я научился прыгать по камням. А внутренние качества какие-нибудь изменились? Терпение. У меня появилось терпение. Правда? Да. Жоха, Ау. что такое терпение? Терпение – это когда ты терпишь. Ну ладно, терпение – это когда ты, например… Я не знаю даже, как это объяснить. Оно нужно нам? Да, очень. У тебя оно есть? Думаю, да. Раз я сюда смог залезть. А как научиться прощать, если тебя сильно обидели? Живешь и говоришь прости. Ой, прости, прощай. Ну, если человек там накосячил очень сильно, и такой едешь в наглую, такой говорит, прости. Ты такой, нет, не прощай. А если искренне говорит прости, то тогда можно простить. इस कदर हैरान तू मौसम का है मेहमान तू बासी जिंदगी उदासी ताजी हंसने को राजी गर्मा गर्म सारी अभी अभी है उतारी जिंदगी तो है बताशा मीठी मीठी सी है आशा चकले रख ले हथेली से ढक ले से तुझ में अगर प्यास है बारिश का घर भी पास है रोके तुझे कोई क्यों भला संग संग तेरे आकाश है तू धूप है झम से बिखर तू है नदी बेखबर बह चल कहीं Катя, Да. что такое любовь?
Любовь – это когда ты чувствуешь привязанность к человеку и готов для него сделать все, что угодно. Ты любишь своих маму с папой? Да, очень сильно. Ты готова для них сделать все, что угодно? Да. А вот сегодняшний поход, он очень тяжелый, сложный. Ты их можешь посвятить своей маме с папой? Обязательно. Ты сильнее становишься в нем или слабже? Сильнее. А что бы ты пожелала детям? Понимать благосклонно родителей и не так сильно обижаться, когда они сердятся. А как научиться прощать? Нужно поставить себя на ситуацию другого и поразмышлять, почему он сделал так. Скажи, пожалуйста, если бы ты могла изменить что-то в школе, что бы ты сделала? Я бы, наверное, изменила атмосферу, чтобы она была дружеской и комфортной. खुल गया आसमां का रास्ता देखो खुल गया मिल गया खो गया था जो सितारा मिल गया रोशन हुई सारी जमीन जगमग हुआ सारा जहां उड़ने को तू आजाद है बंधन कोई अब है कहां